Заходьте, пишіть. Мене звуть Сергій Каднай. Сергій Каднаєв на Фейсбуці не так багато. Заходьте, пишіть, і ми зробимо, якщо це вам цікаво. А зараз йдемо далі порк. Що ж ви молчите? Що ж ви молчите, касатик? Я поздоровался. А, да, просто какой-то хруст был э, непонятно. Это, оказывается, у слова произносили. Очевидно, связь. Да такая. Привет, привет. Откуда вы? Россия, Балашка. Вы откуда? Россия, балашек. Это же Подмосковье. Правильно. Ну, какая же это Россия? Ну что, вы? Москва же не Россия. Серьезно? Ну как? Есть Россия, есть Москва, это совершенно разные вещи, планеты Вы, разные. Политическую карту я открывал. Политическую карту я открывал, а сейчас же мы с вами ведем беседу о фактических обстоятельствах. Посмотрите, большинство жителей нашей страны относятся к Москве как к какому-то раковому образованию, которое поглощает, поглощает, поглощает и поглощает. В себя все втягивает, разрастается, разрастается. 10% жителей всей России живут в Москве. Видно ли это? При той плотности населения, которую, которую мы имеем на всю страну, 10 процентов, то есть, каждый. Я с вами полностью согласен. Ну вот, а зачем же вы спрашиваете тогда? Но ну, все-таки Москва-то это Россия. Не, ну я ну, если формально относиться к этому вопросу, то да, я с вами соглашусь. Нет, это если юридически юридически, если относиться а к этому если... вопросу, формально юридически. А если по-человечески по я с вами Ну Россию. да, если юридически относиться к вопросу, то и Крым, Украина. И статус Белгородской и Курской сейчас Республик Народных тоже сомнителен, если выступать по аналогии с Донецкой и Луганской. Вот завтра они проведут референдум, и все. И там народный губернатор, кауляйтеры, все эти вещи. Да, да нет, дело же не в этом. Воли есть... ну, мы заложили, так сказать, камень под систему мироздания. Хорошо это или плохо, мы подожгли этот огонь. А может это не мы все-таки заложили? А кто? А вы знаете, есть такая страна, вернее, была такая страна Югославия. Да. Федеративная республика Югославия. Югославия была, да? Да. И вот там Косово слышали? Слышал. Мы, который отделил. По-моему, они даже референдум не, не, не проводили, просто взяли тупо и отделились. Нет, вы же понимаете, в чем дело? Косовцы народ Косова это народ со своей историей, культурой, языком, с этническими и различными другими признаками, сформировавшегося а народа. Землячья. А тут действует а принцип права нации на самоопределение. Если у какой-то нации нет собственной государственности, то с точки зрения международного права, ну, в частности Устава ООН, этот народ имеет право а на вот самоопределение, клонист, на да, свою на государ... государство. Под... Вы же спросили, и не слушайте нет, не ответ. Я понял, к чему вы клоните. Я не клоню, я, не... Клоню, я прямо говорю. Народ, который не имеет своей государственности, но хочет ее получить, имеет право на самоопределение. Но для этого важно наличие народа. А, кстати, вы сами, откуда? Из Белгорода, из Белгорода. Белгород. Белгородская народная республика. Знаете такое? А, а какой там регион? 31-й. А зачем? Вы не знаете, какой регион в Белгороде? Хотите машину у нас Хотел оформить? Вот теперь, вот теперь знаю, какой регион. Ну хорошо, приезжайте. Я, я вообще-то, в принципе, работаю юристом военкомата. Но сейчас э, подал рапорт на увольнение, думаю, пойти в политическую, политическую деятельность. Понимаете, глядя на нашего губернатора вот этого Гладкова, ну, мне э, до дрожи в коленях обидно за регион, понимаете? Что там не так да ну идиот он понимаете вот как писал федор михайлович достоевский оперативный псевдоним идиот тут писал он так это про него угу. но я просто я, я не знаю насчет вашего губернатора там ничего не могу сказать у -у -у. Просто вот у меня... так мы предлагаем младшая сестра у, не, у нее муж он вот как раз Белгорода но ну, сейчас живет здесь ну, тоже по москови ну периодически и туда и Регион страдает, мне кажется, не от губернатора, а от налетов украинских. Да кто же с этим спорит? Я с вами абсолютно не спорю. Вспомните, как Сталинград страдал. А, а губернатор ты здесь при чем? Он же не военный. Губернатор, Если бы он был генерал-губернатор... Губернатор, часть вертикали власти. Вертикали власти нашей страны, по инициативе которой эта специальная военная, специальная военная операция и началась. Ведь никак не иначе. Помните, как в конце февраля 2022 года Путин собрал всех более-менее обладающих властью в стране представителей государства. И каждого лично спрашивал, что будем делать? Что будем делать? С ЛНР, ДНР. ЛНР ДНР. Помните? Я, даже не ну, видел вот. этого встречания. Зря, зря, зря. Это было очень интересно. Мне особенно понравился Патрушев. Патрушев, Сережа. Ну, может, может, вы, конечно, в политической сфере больше. Ну, естественно, если я собираюсь стать больше губернатором вместо вот этого э, опоршившего народу брян Курбели человека, э, собираюсь баллотироваться. Я-то буду народным губернатором. Я тогда не понимаю, что вы в чат рулетки делаете. А что я, да, что ж такое? Все 90%. это срез общества, это срез общества, что это вас мешает? Ну, извините, это вот когда я буду губернатором, тогда это будет не мой уровень. Хотя опять сомнительно. Мне кажется, что любой представитель с власти должен напрямую общаться с народом, а не жить в какой-то теплой ванной, где приближенные а, нет, нет, приближенные заблюда будут нет, на тарелочке ему приносить сведения о победах, о каких-то невиданных достижениях, о том, как космические корабли бороздят большой театр. Ну что вы, что вы? Нет, это не наш путь. Не наш. Ну и коммунистический путь не наш. Я не из тех, кто э, забрать и поделить. Куда же вы? Куда же вы? Замерз. Змарз. Змарз, мапочка. Змарз, мавпочка. Мавпочка змерз. Давай, размерзайся. Щоб було цікаво. Ти такий недолугий. Ти як у том тому телевізорі У Сави ві... Давай, разморзайся. Замерз. Пане Андрію, якщо б ви ну, дивилися, я розумію, що може вам не цікаво. Якщо б ви дивились, е, наші прямаєтери, е, ви б мою точку зору знали. Е, зараз розмовляти про це, ну просто. Мені здається, не на часі. От зараз, саме зараз, під час цього прямого етеру, це зламати весь прямий етер. У нас є зараз більш нагальні і важливі завдання. Нам треба хлопцям купити автівку. Що в нас в країні не все добре, я добре знаю. Про це ніхто не мовчить. Ну, зовсім ніхто не мовчить. Але, ну, знаєте, сварки. Посеред війни всередині країни вчиняти, мені здається, ну, ну це недолугість. Е, зривати процеси мобілізації це недолугість. Хоч вони з, з, з і Паскудні, тут я з вами згоден. Але ну я не... А як? Хто ж буде воювати? Ну, хто буде воювати? Борис Романчук, моє вітання. Моє вітання. Я розумію. Заходьте, подивіться, там є багато відео, де ці питання підіймаються з мешканцями інших країн, не Росії. З росіянами я про це не кажу, не розмовляю. І... А з мешканцями інших країн можу про це розмовляти. І з українцями можу, і з українцями можу. У мене нема просто відповіді на багато питань, які виникають. У мене є. Думка своя з цього приводу. Мені здається, що поки буде влада, яку ми сьогодні маємо, ми не будемо мати перемоги від слова зовсім. Ось так я думаю. Ось так я думаю. А все інше це ну, настільки, настільки другорядно, що. Наша головна мета сьогодні перемога. Наша головна мета сьогодні допомогти нашим хлопцям. Наша головна мета, друга, другарядна. Це зафіксувати. Ну, як і ви, і пане Андрій Карпов, і ось боєць Невідомого фронту. У нас тут теж є блогер, блогер з Ізраїльщини, все вліво. Це фіксувати, що ці паскуди все знають, все розуміють, щоб потім не було, як ото, з німцями після Другої світової війни. Що ай, а ми не знали, ай, а ми не вміли. Так, друзі мої, ще раз закликаю, звертайте увагу на посилання на ступу. Ну, і якщо ваша ласка і є бажання, то й каналу допомагайте. Підтримка праці.